Там у меня, хотела сказать, у меня вот там на бочке стоит ноутбук, и в нем идет сериал. Вообще у меня есть он записанный «Следствие ведут знатоки». От самой первой серии до самой последней. Я так люблю его. И вот он у меня на фоне играет, а я под него живу. Придется целиком класть. Так, что? Клумбочку-то видно, что ли? Видно, да? Ну и хорошо, пускай пишет. Красота. Будем зимой смотреть, тосковать, вспоминать.
я не хочу кидать в костер, потому что там древесная зола. Я ее потом раскидаю куда-нибудь. А это линолеум старый. Хочется кинуть тоже в костер, но все-таки кину куда-нибудь в другое место. Нет. Хочу, чтобы зола была полезная. Я сегодня вот в таком режиме с 6 утра. Я так устала, капец. Ну, мне так нравится, здесь так красиво, так хорошо. Показать небо. Это что-то, небо. Сейчас покажу небо. Не знаю, камера покажет или нет такое небо. Красота какая. Это все мои 16 соток. Мне просто рук не хватает. Но все. Ну, вот на это хватит. Вот цветничок сейчас почищу. Сделаю его поменьше. Хочу вот это вот все собрать. Особенно вот это беленький кусочек. Вот это астильбе. Пересажу в цветник. Немножечко уменьшу себе работу, чтобы побольше косить, поменьше полоть. Что-то я размахнулась, не рассчитала селенки свои. Ну, как хорошо горит старье. Класс. Ну, красота же. Ну, красота же. Это же кайф просто. Это просто кайф. А оттуда это я вот оттуда камера. Вот оттуда я вытаскиваю ромашку старую. У меня есть культурная ромашка красивая, а это я сажала еще, когда у меня вообще никаких цветов не было. У меня полевая ромашка. Но она разрослась на пол цветника. Я ее немножко убираю. Короче, убираю.
больше нет.
немножко отодвигать, потому что это же не камни. Это добывают тут у нас в Корее. Ну, короче, они от разницы температур раскалываются. Вот у меня эти камни, ну, 3-й год они уже стоят, и вот они от них откалываются вот, ну, такие вот фракции, они распадаются. И я стараюсь, чтобы на камни не попадала. Мышечка пришла, моя зайка. Моя зайчика, там мышка. Сегодня она утром кротика поймала, днем мышку. Да, Муся? Такая молодец ты у меня, молодец. Такая охотница. Охотница моя. Фух, сама как мышь серая. Такие дела. Вот такой у нас костер сегодня большой. За ним надо следить. Ой, горячо. Не пугайте меня. Сегодня дождик был в первой половине дня, я поэтому не сильно боюсь, чтобы оно тут, ну, такое все не сильно сухое, не страшно. И я не сильно большой делаю костер, чтобы прям, у меня бывает такой пионерский до неба. Где я этот мусор беру, не знаю, где он у меня все время берется. Была группа студентов художественной училища. Они снимали фото как раз с этих сиников. И судьба этих фото выяснилась. Вам неизвестно, или им тоже?
Собака такая не хочет. Я ее туда, а она оттуда. Смотри ты. У меня тут еще шишек 7 бедер насобирал я. У меня же вон ель стоит. Ой, не ель, сосна. Тут сосны все время шишки собираю, 7 ведер насобирал. Они хорошо так горят. Ну, немножко осталось, сейчас быстро догорит. Вот и все. Весь мусор мы сожгли. Ой. Все быстро горит. Строить долго, а горит быстро. И остается маленькая кучка пепла от целой горы дерева. Так вот природой-то устроено. Памятная доска. Долго у нас лежала перед дверью. Ой, как совсем уже темно, ничего не видно, да? О, полчаса было видео. Ну что, закончим на этом. Всем доброй ночи. Жизнь прекрасна. И все слова и поступки людей, окружающих нас, мы превращаем в любовь. Не забывайте об этом.